Вечернее включение из Розы Хутор 1100. Вышел с отеля и решил пройтись вечером, посмотреть, как здесь вечером. Я никогда здесь не был в темное время суток. Сейчас пройдем до канатной дороги. Вечером так прохладно. Тут только что там в номере по телеку показывала на Роза Пик 2200 или сколько там, или 2300, минус 7 сейчас. Но здесь, наверное, около 0 точно. Здесь может даже минус 1. Вот. Цой. Играет Цой. Подсвечивается он. Лыжные трассы. Красиво. Да, воздух такой свеженький, прохладненький. О, как красиво он, горы как видны. Красота. Да, первый раз я здесь в такое время. Ну и второй раз вообще. Сегодня погода такая была вообще обалденная, тоже солнечная, ясно, солнечно. Бассейн у них здесь, конечно, в отеле обалденный. Но я не спросил, сколько. Да и что-то там вроде должно было быть написано, но я что-то нигде не обратил внимания. Ну, наверное, не 28 вода в бассейне. Наверное, больше. 30. Наверное, 2, 34. Сколько там. Потому что если вот сравнивать с этим, как его, с отелем Беларусью, который бассейн у них во втором от корпусе, вот примерно по температуре такой же самый, типа как в джакузи. Температура. Где-то, да, в районе 32-35, вот где-то в пределах таких, прям так уж супер. Такой большой, да, бассейн. Сейчас вечером тоже народу там полно. Но сейчас самый пик как бы сезона, поэтому все едут отдыхать. Самый пик. Красиво он. Сейчас станем. Вечерний такой вид. Обалдеть. Красотища. Горы так отчетливо видно.
Я сейчас планирую прогуляться, а потом вернусь, опять в бассейн схожу. А потом после бассейна надо поужинать. Вон с чемоданами заселяться. Кстати, сколько, интересно, сейчас трансфер стоит, чтобы подняться с низу с 540 сюда наверх. Ну вот такси сколько, интересно, стоит. Дороже, чем канатная дорога. Чего они с чемоданами пешком, значит, на канатке приехали. Они на машине сюда. В кроссовочках. Я что заметил, даже было там знакомому уехать. Да, свеженько так. Тоже отели, одни отели разных мастей. Но с бассейном, по-моему, здесь наверху только один отель, насколько я смотрел, видел. Может, какой-то еще отель есть, но бассейн внутри. Да, снега тут навалило сколько. Не чистят, не убирают. А что тут, все равно никто ж не ходит там. Будет лежать, пока сам не растает. Красиво так подсвечено. Потом назад. Назад легче, чем сюда наверх. Так как мы работаем. Пароход до канатной дороги. Тут разворачивается. Ой. Что там за
орут. Конкурсы, что ли? Нет, они по Антону только. Нет, я говорю, приехали. Куда вы сюда приехал? Пошли, пошли. Паша приехал сюда. Паша приехал, ничего себе. Вот это да. Тут можно выпасть, он красиво. Павел Воля приезжает, Кармен, февраль, февраль. Все февраль. Дымок идет он. Что там? Посмотрим. А, ну тут можно тоже выпасть. Прикольно. Желтый такой оттенок. А что здесь? Ничего ж, нету, да? Такие всякие кассы, массы, кофейни, да? Закрыто, открыто. Ну да. Не катаются. Пойдем дальше. Магазины пошли. Бургеры, хот-доги. Роза Фута. Груша. Детский клуб Груша. Тут, наверное, елка будет стоять до самого конца. Сейчас пойдем сюда. Прямо. Продолжаем нашу прогулку вечернюю. Пойдем наверх, поднимемся, посмотрим, что там катаются лыжники, сноубордисты, лыжники, всякие магазинчики разные. Пойдем, сейчас поднимемся. Шлагбаум.
Я вот не помню, когда на велосипеде я сюда поднимался. Это где я останавливался. Я остановился и потом куда-то сюда я не поехал. Где тут заезд вверху? О, идет он весь заряженный. Куда ж, где ж этот заезжаешь, когда снизу наверх? Где этот? А, это где-то, наверное, или слева вот там, или справа вот там. Точно, да. Я еще поднялся, что-то смотрю, там шлагбаум, типа охрана вроде была. И я сюда не поехал. Я прямо поехал через этот, не мост, а через тоннель там есть. Тоннель, я помню, заехал, проехал туда чуток. И все. И потом я развернулся и на спуск. Тихо, спокойно, ветра нету, но такой воздух, как бы, да, свежий, прохладный. Дымок идет. Красота. Сейчас пойдем посмотрим ту сторону. Думал, вот завтра проснусь пораньше. Детский клуб какой-то. Ресторан «Дичь». Скорая стоит. Что, не катаются, что ли, уже? Все, что ли? Или они чуть попозже будут кататься? Что-то никого не видно. Непонятно. Вообще. Что они, попозже, что ли? На машинах катаются. Ох, кто тут ездил? Этот снегоход. Снег такой белый, чистый. Ух, тут провалишься аж. Обалдеть. О, здесь не так. Родельбан. Ну да, что-то никого. Вообще, где все люди? Ау. Люди. Так, кто-то пошел кататься на машинах. Да, что-то никого вообще. А снежочек такой вообще. Обалдеть. Ну, а тут, наверное, проезжал этот, который равняет. Машина. Да, вообще никого. Вообще. А время сколько у нас? Сейчас посмотрим на втором телефоне. 7
сколько я сказал? 7? Сколько? 7, да. 7 часов, никого. Да, это тут ездили эти, раскатывали машины. Что-то он вверху светится. Ну, пройдем посмотрим, кто-то там сейчас на машине будет выезжать. Вечерний спуск. Опасная зона. Ну так себе занятие вечером. Прохладненько со скоростью. Ехать это надо в перчатках. Да, так. Сейчас будут ехать. Кант видно. Да, что-то лыжников никого. Кто там? Едут, не? Давай, давай, газуй, говорит. А так раз пропал тормоз и полетел, да? Да. Что-то никого вообще. Наверное, лыжники все сейчас отдыхают по отелям после дневных заездов. Устали лыжники. Зато днем народу было столько. Да, никого вообще. Такой чистяк, снег вообще. Красота. Мы пройдем сюда. Посмотрим. Да, никого нету, что-то. Все отдыхают. А во сколько же они, интересно, выйдут кататься? В часов 8, 9. Там он светится что-то внизу. Ну, то тоже он подсвечивается все. Лыжные террасы, канатная дорога, лыжные трассы. Вот такая красота вечером. Ну, снег вообще просто чистейший. Чистяк. Роддельбан. Роддельбан. Толлельбан. Сейчас пойдем с другой стороны. Посмотрим обстановку. Пача мама. Пача папа. Ну да, вообще здесь тихо, так спокойно, ветра нету. Горы все закрывают. Буду зайти сюда в здание, в туалет. Вот такой аппарат. Сейчас покажу. Вот еще один едет. Вот такой аппаратище.
Так реально люди как будто все засели по отелям. Ну а чё? Отдыхают, накатались днем. А есть такие, которые катаются утром и там до 5 до 6 и все. Ну там утром покатались часа 2 там или сколько отдохнули, потом после обеда и вечером уже не катают. Так что все может быть, что и вечером никого не будет. Последний спуск отсюда вниз на 540. По-моему, в 9 или в 10 вечера. Красота такая вот. Вечерняя. Сейчас надо зайти в туалет. Сколько сейчас тут температура, интересно. А он должно показывать, сколько там. Чё, минус 8. А, плюс 1 сейчас здесь. А наверху минус 7. Ну да. Так, сейчас зайдем мы сюда вот. Вон туда куда-то еще люди ходят. Шале, машале, паракат. Лыжники тут он потихоньку собираются внизу, разминаются. Вон канатка на заповедный лес поехала на 1600, по-моему, высота. Ладно, пойдем домой, в отель. Лыжники, наверное, тоже смотрят, какая погода на верху. А потом и думают, подниматься им или нет. Холодина. Спускаться по холодине, блин. Куда-то он туда и тут. Все, пройдем, посмотрим. Пача мама. Это на спуск, ребята. Снежочек такой мягкий. Завтра утром 17. 6 где-то. Ух, тут снега сколько. Поехали вниз. Свеженько так, однако, да. Сейчас пройдем, посмотрим. А вот тут он спускаются. Капец, тут снега сколько. Кафешка какая-то. Вон оттуда сверху спускаются. Алиса, какая погода завтра? Минус 15 завтра. Кто-то потерял перчатку.
Аляска. Роза Шале. Вон спускаются с оттуда. А потом назад на подъемниках поднимается он. Кабинка медленно так едет, пока поднимешься наверх минут 10. Вот так свежо. Ну, пройдем посмотрим, что там внизу. Да. Не спеша, ребята. Катаются. Блин, холодно тут. Ветер поддувает. Это, наверное, более такая легкая трасса, кажется мне. Ух, свежо так. Какой он летит. Вон тоже спускаются. Ой, у нас увеличенная до 11 часов, в общем, катаются здесь. Потом все закрывается, все, свет выключают. И все, всем спать. Всем по отелям. Но те, кто, наверное, живут внизу, так что надо успеть спуститься. Те, кто внизу живут, они раньше сворачиваются, потому что в 9, в 10 последняя отсюда отправляется кабинка. Сейчас я хочу спросить кое-что. Так, ну чё, пойдем в отель.
Да, под вечер прям холодина. Так, это у меня теплое термобелье, спортивная кофта и курточка. И идешь и так свежо. А если на этом кататься, на лыжах, это что там надо одевать? Вообще что-то такое там теплющее. Ну, в принципе, да, как я на велосипеде катаюсь, я же одеваю там термо одну, термо другую, кофту, куртку. Но я на велосипеде катаюсь, там же ж не 0. Я обычно в 0 катаюсь редко. А сейчас даже если здесь 0, то это дубак. Я если в 0 катаюсь на велосипеде, то это я там, да, одеваюсь так очень тепло. Там уже и перчатки такие теплые. И эти ботинки такие теплые. У нас двое носков теплых. Подштанники теплые там. Специальные зимние. Но все равно я редко катаюсь на велосипеде в 0. Обычно это +5, там +7. Где-то так. Да, наверх подниматься, не спускаться легче. О, здесь потише, здесь ветра нету. А там более местность такая открытая. Там ветерок есть. Кто-то кричит. Да, такой типа как курортный городок небольшой. Горная олимпийская деревня. Роза Хутор 1100. Шлагбаум Биум. Автоматом. Пиццерия. Нацария, пиццерия. ЗОЖ. Бутик здорового питания. ЗОЖ. Что-то мне интересно. Всякие протеиновые эти батончики. Райдерс детский клуб. Пиццерия, суши, муши. Кота играет, получаю за это призы. Доктор, аптека. Тачку такую сюда пригнать. Сила в мясе. Бургерная.
Так, тут что-то до сих пор какие-то проводят конкурсы ограниченные, человек 20 или 15. Если дешевле, да? Я бы прямо, если бы не было таких потребовать, я бы прямо, я в Сочи бы зимовал. Чем бы я был. А, ну все, идет. Парень идет с девушкой, рассказывает: я б лучше зимовал в Сочи, чем дома. Да, тут приезжают со всех уголков России. С Москвы, с Питера, с Новосибирска, с Казани, с Самары, с Красноярска, с Воронежа, отовсюду. Нет, я готов. Месяц, план, там определенное количество отметок, часов, там ивент. Да, в ивенте, там будет приличие. Подумаю, тоже не меняется. 10 человек. Люди тоже идут куда-то по отелям. Это вопрос с позиции типа начинающих. Лепс 17 февраля. Трекер спусков какой-то. Я так вообще хотела слышать, потом вот ей нормально, Да, тишина такая вообще. А там внизу река, постоянно шум там. Ну, я имею в виду на 540 розе. Там же река постоянно течет и постоянно там шум. А здесь вообще тихо-тихо. Ни реки, ничего. Одни кругом горы и отели.
трассы подсвечены. Катаются люди. Это что за девчонки в кофтах розы? Налегке вышли скупиться. Хотя они идут с пустыми руками. Кто-то там сзади что-то тащит по асфальту. Скребет. Роза. Ски-ин. Ски-ин роза. Он тащит эти палки от лыж по асфальту. Наверное, уже без сил все. Тащат, что по асфальту шкребет. Накатались уже все. Нокаут. Ski Village. Остановка трансфера. Парковка запрещена. Что там, никто не катается? Ну, блин, конечно, спускаться с верха, с высоты на лыжах или на сноуборде. Блин, это капец, я не знаю, блин. Не, ну, понятно, что я просто не катаюсь, а если бы я научился и катался, то я бы так не говорил бы. Многие, что катаются, и ничего. Реберная крафт гриль-бар. Потом посмотрим. Райдерс Шалет. Да, тихо так вообще. Тишина. Какой-то Ice Let It Snow. А наш отель, вон он,
Самый последний. Гринфлау. Сейчас пойдем в бассейн. Пойдем сейчас поплаваем чуть-чуть в бассейне. Почилим. Вот там что-то, вон комната лыжная. Хранение, что ли. Так, ну что, до новых встреч в горах, на трассе и на набережной. Separate world, but it's no sacrifice, no sacrifice, it's no sacrifice.